bien se passer. Ничего не бойтесь, у нас все прекрасно пройдет. Voilà. Au début, vous avez le visage un petit peu fermé, c'est normal, vous êtes un petit peu timide. Но в начале дегустации у вас лица такие немножко закрытые, вы немного робкие, это нормально. Mais par expérience, à partir du vieux millénaire et du XO, votre visage va changer. Je ne sais pas Но из pourquoi. опыта могу сказать, что начиная с момента дегустации View Milner и XO, ваши лица начнут меняться. Pour Не знаю, l'instant, почему такое au происходит. début, vous allez nous écouter. То есть сначала вы нас будете слушать, Mais dans une heure, on parlera entre vous. но Tout ce que через je час dirai, уже будете между pratiquement rien à собой faire. разговаривать, и в принципе вам будет все равно, что мы рассказываем. Будемо служити далі, буде. Voilà, donc je vais vous présenter donc Monsieur Guy Léraud, qui est donc le propriétaire de la maison Cognac Léraud. Я вам хочу представить господина Ги Леро, который является владельцем конечного дома Леро. Voilà, je vais vous laisser la parole. Даю ему слово. Дамы и господа, здравствуйте. C'est la première fois qu'on vient dans cette région. Я очень счастлив, мы вообще впервые приехали в этот регион. Je regrette que la neige soit partie, Мне очень жаль, что снег растаял, parce que j'aime bien quand je vois la Russie blanche. потому что я очень люблю Россию именно в белом цвете. Et quand il n'y a pas de neige, les Russes s'ennuient. А когда снега нет, русские почему-то скучают. Они любят то, чем они занимаются, и любят то место, где они работают. Pour des Russes, c'est des magasins qui sont bien organisés, super. Ну и для русских магазины просто супер, просто очень хорошо Les организованы. magasins ont du caractère comme le patron, je pense. И у каждого магазина есть характер, как и у патрона, я думаю. Il y a de l'organisation. Видно, что хорошая организация. C'est des choses qui me plaisent beaucoup quand je rentre dans des magasins ou ailleurs, que je vois de l'organisation, de la discipline, de rigueur. Ça ressemble chez nous, donc ça me fait plaisir. И мне очень прихожу в магазины, где видно, что есть строгость, есть дисциплина. Это схоже с нашей философией, и я такое очень люблю. Je pense qu'on peut faire de très bonnes affaires dans cette région. И я думаю, что в этом регионе у нас очень хорошо могут идти дела. J'espère qu'on va faire une très belle dégustation. И он надеется, что сегодня вы получите удовольствие от дегустации. N'ayez pas peur de poser des questions, on est là pour vous répondre. Не бойтесь, задавайте, пожалуйста, вопросы, если какие-то появляются. На все вопросы отвечу. Il n'est pas simplement que notre traductrice, une bonne manager chez notre importateur. Коньяк до сих пор в ремесленной манере. C'est la chose la plus importante dans le cognac chez nous. И у нас самое важное для коньяка C'est pas l'homme, это не человек, c'est le temps. это время. C'est ce qui fait le cognac, c'est le temps où il reste en fût. Когда получается коньяк? Только тогда, когда он находится в почве. C'est ça qui va apporter de la couleur naturellement, des arômes. Вот именно Et- там он et la приобретает qualité sur le цвет produit. естественным образом, ароматы и свое качество. Donc il faut de la patience et du temps. Поэтому здесь нужно просто иметь время и запастись терпением. Et la seule chose qui ne s'achète pas de nos jours, là, c'est le temps. Единственная вещь, которую на сегодняшний день невозможно купить, это Et là-bas, qui a 40 ans. вот там на полке стоит еще один XO в хрустальном графине, его возраст 40 Et лет, après, on part sur les millésimes cognac. и затем в линейке идут миллизимные коньяки. Alors ce choix a été fait d'une part pour vous apporter quelque chose de différent, Ну, такое решение было принято не случайно, во-первых, для того, чтобы предлагать вам продукт, который отличается от всех остальных. Deuxième point, c'est de garder le cognac le plus naturel possible. И второй момент, это чтобы коньяк сохранялся как можно более... Но проблема заключается в том, что сегодня на рынке можно встретить коньяки очень темного, насыщенного, почти черного цвета. C'est pas parce qu'ils sont vieux, И этот цвет абсолютно не означает, что этот коньяк очень старый. c'est parce qu'ils sont très sucrés. Просто этот коньяк очень сладкий. Alors le problème, c'est quand vous mettez beaucoup de caramel dans votre cognac, Проблема заключается в том, что когда вы добавляете очень много карамели в коньяк, c'est vrai que vous avez masqué tous les défauts de votre produit. ну, действительно, таким образом можно замаскировать все недостатки продукта. Mais vous buvez de l'eau alcoolisée et sucrée. Но в Pour nous, итоге c'est plus du получается, cognac. что вы пьете сладкую воду со спиртом. Для нас это C'est уже... de l'importance du temps. On en revient Самое toujours à la même главное, chose. что мы хотим, чтобы наш клиент понимал, насколько важно здесь время. То есть D'accord. постоянное время проходит с красной нитью. Au cours de la dégustation, on va avancer dans le vieillissement. Ну и в ходе дегустации у нас будет увеличиваться возраст коньяк ВС. Donc c'est un cognac de 3 ans d'âge. Это коньяк трехлетней выдержки. Alors le cognac, c'est comme un enfant chez nous. У нас коньяк, для нас коньяк это как C'est ребенок. boire, qui est minéral, qui a beaucoup de fraîcheur. Этот коньяк очень легко пить, он минеральный, свежий, Ça, c'est l'avantage de sa jeunesse. тоже в его молодости. C'est que si vous l'ouvrez pas un petit peu, si vous ne le laissez pas le temps. Alors c'est vrai qu'on aurait pu mettre du caramel dedans, Но действительно, мы могли бы добавить туда гораздо больше карамели. on aurait masqué cette expression d'alcool, Эта спиртозность, она бы замаскировалась. mais on vous proposerait un VS et un VSOP aussi, à peu près dans le même style que la plus grande. Тогда мы... J'ai vu à son regard, il a fait... Александр Dans les photos, il y a le... Et là, vous enregistrez ce que vous sentez. Вспоминайте то, что вы почувствовали. Ok. Это только эксклюзивно с коньяком Леро. Avec un autre cognac, c'est pas С possible. другим коньяком не получится. Vous prenez votre
votre autre doigt, changez de main, Потом берете другой палец, vous меняете fermez la narine de l'autre côté закрываете другую ноздрю et vous inspirez. и опять вдыхаете. Grâce à Cognac Léon, Благодаря тому, что это коньяк Леро, d'un côté vous sentez l'alcool, с одной стороны вы чувствуете спирт, de l'autre côté vous sentez les с parfums. другой стороны вы чувствуете аромат. Особенности коньячного дома Леро, продуктов коньячного дома Леро, за исключением его семейности, Il faut bien que vous compreniez qu'il faut qu'on apporte quelque chose de différent sur le marché pour pouvoir exister. Vous avez tellement de cognac de nos jours qui vous sont proposés. ну, почему есть эта особенность? Потому что для того, чтобы существовать и выделяться среди многочисленных производителей коньяка на рынке, нужно предлагать потребителю какой-то отличный продукт. Donc Monsieur Léraud a fait le choix en deux points très essentiels sur nos Итак, cognacs. господин Леро принял два важных решения относительно своего коньяка. La première chose, c'est de ne pas faire d'assemblage. И первый момент заключается в том, что мы не делаем ассамбляжа. La tradition du cognac, А традиция производства коньяка c'est de prendre des cognacs de différentes années, заключается в том, что берут коньяки разных возрастов, de les mélanger смешивают их pour obtenir toujours le même produit. для того, чтобы получался всегда один и тот же продукт. Ça, c'est comme une recette de cuisine. Но это похоже на кулинарный рецепт. Si vous respectez les ingrédients et temps de cuisson, vous Если obtenez la même вы chose. соблюдаете правильные пропорции ингредиентов, время приготовления, то результаты всегда получите десятилетней выдержки. Берут коньяк десятилетней выдержки. Коньяк получается дороже, как бы людям это удивительно. En whisky, ils n'ont aucune restriction. Ну а в виски, при производстве виски у них нет никаких ограничений. Du moment que vous achetez de l'orge, vous pouvez produire des vins. Вы покупаете золото, ячмень, и вы можете производить необходимый вам объем в сравнении с остальными. Мы забираем больницу. По потреблению или по Ароматы коньяка — это ваниль и шоколад. Натуральная крепость, которая получилась только за счет натуля. Интересен развитием бизнеса как раз нашего друга, который здесь открыл несколько магазинов, и я считаю, что у них очень большой потенциал. Господин Леро, скажите, пожалуйста, сколько лет ваша семья производит коньяки? Combien d'années votre famille produit les cognacs? Nous, on était propriétaires en 1636 et on a commencé la distillation en 1799. Мы являемся владельцем виноградников с 1636 года, и перегонять мы начали с 1789 года. De 1800 à 1950. И с 1800 по 1950 год Mes parents vendaient une partie de leur cognac à Rémy Martin. мои родители продавали часть их коньяка оптом Реми Мартену. Et en 1960, on a décidé avec ma femme И в 1960 году вместе со своей супругой мы приняли de решение, commercialiser notre propre nom. что мы будем сами продавать наш коньяк под нашей фамилией. Я думаю, что мы представлены в порядка 133 российских городах. Et le plus intéressant, où ces gens distribuent notre produit, ce n'est pas des distributeurs, c'est tous des amis. Но самое важное, что те люди, которые нас представляют, это не просто дистрибьюторы, это наши C'est pour друзья. ça qu'on a une belle évolution de nos cognacs sur la Russie. Именно поэтому наши коньяки в России так замечательно. Первые шаги мы на российском рынке сделали 23-24 года назад. L'objectif, Расскажите, пожалуйста, чем le respect du temps. C'est tout. Два слова: уважение времени. Это все. Voilà. Respecter le temps, travailler manuellement, Уважать время, работать своими руками, только ручной труд, être fidèle aux ancêtres. быть преданным, сохранять преданность традициям предков. On ne fait pas grand-chose. On essaye de faire toujours le même travail de génération en génération. Нам здесь особенно делать нечего. Мы стараемся из поколения в поколение сохранять традиции предков и работать так же, как они. Et de jamais courir après la quantité, mais après la qualité. И всегда ставить во главу угла качество, а не количество. Свободе? Здравствуйте. Покажи, что мы пьем. Мы пьем коньяк. Да, коньяк бельгийский какой-то. 1962 года. Вы наконец встретились, два брата-близнеца, поговорите. Друзья, это очень крутой коньяк. Это подожди, пока не видят. Да, налей. Тихо. Наливай. Тихо. Снимай. Тут не поверишь, что мы его пьем. Которая была развита в 2016 Сердце подойдет. Нет, шутка. Тут, друзья, знаете, как Кстати, сказал, вкус бесподобный. как сказал один мой друг, убить бы Александра Третьего за то, что он лимончик к коньячку предложил. Пробовали все, даже был виски
1962 года, но все равно мне понравился именно вот этот 33-летний сорт. Да, он то, что надо. Это он. Заставляет жить. Друзья, пробуйте.